Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин Дом. Сегодня мы находимся на очень интересном объекте. Находимся мы в гостях у Алексея Щербакова, стендап-комика, и совместно с нашей бригадой и совместно с компанией Везуи участвуем в установке печи камина в изразце. Значит, у нас каминная топка здесь будет установлена, каминная топка Aston 600 и облицовка от производителя Kimmer Печь. Интересный объект, связанный с тем, что сначала нужно будет произвести демонтаж, собственно говоря, он уже идет, и в дальнейшем произвести монтаж печи камина изразцовой. К сожалению, планировка ограниченная, поэтому мы отталкиваемся от действующих условий, которые у нас имеются. Поэтому расположение вы подобрали максимально подходящее для такого камина. Что ж, давайте приступать к монтажу, а позже мы поговорим с Алексеем и поговорим о самом камине. Друзья, нам посчастливилось приехать в гости к Алексею совместно с компанией Везуи. Мы здесь занимаемся установкой камина, но об этом вы подробнее узнаете чуть попозже. Вот. Ну, я, собственно, хотел поблагодарить вас, Алексей, за прием. Вот. Ты какой? Ты ваш прием. Вы ко мне приехали, наготовили мясо вкуснейшего какого-то. И я должен благодарить, что вы тут приехали и все делаете мне по моим просьбам всего лишь. Кстати, я хотел спросить, ожидания какие у вас? От камина? Да. Ну, слушай, во-первых, я его все-таки видел на, как сказать, на референсе, да, видимо. И потом увидел его в реальности. Во-первых, ожидания и реальность сильно отличаются в лучшую сторону. Я не ожидал, потому что я не знал размера. Я понимал, что это большой камин и так далее, и так далее. Но в итоге я думал, что он весь с этой шапкой вот до сюда. В итоге он какой-то такой большой, внушительный. И выглядит намного лучше, чем просто белый глянцевый камин. Потому что я приготовился, думаю, ну белый глянцевый, ну чуть-чуть такой, чуть-чуть, конечно, чуть-чуть непонятный, как будто бы. В итоге я сейчас, наоборот, насмотреться не могу. Но на всех свободных окошках, говорю, я хочу нарисовать что-нибудь, вызову какого-нибудь там красивого. Ну, свяжитесь, кто там у нас. Кстати, художники. да. Ну, просто какие-нибудь, понял? Да. Ну, вот это старорусские всякие прикольчики. Папоротнички какие-нибудь, ягодки, вон, пожалуйста, этот... Рябина. Облепишечка, рябиночка вот так понарисуют, и заходишь, и прям сразу вот она весна. Ну, кстати, вот, извини, что перебил. История как раз вот этих каминов, она начинается, их в Кимрах делают, неподалеку. Там как раз художники сидят, их расписывают. Вот такой-то мне и нужен. Вот, да. Единственное, они там, знаешь как, они расписали, потом в специальную печь и делают обжиг, чтобы это... Осталось. Да, но здесь точно так же можно это будет как расписать. Как жель, все понятно, запекать надо. Да, да. Да, ну можно такое, может чуть-чуть больше поспокойненько, который даже если сотрется, чуть-чуть другой потом может. И не сотрется, там есть перманентные всякие краски, главное, Ну, хороший вот и художник. всё, да. Просто в тепле там всегда стоит, нарисовал красоту, и у тебя всегда нагреет и душу, и заодно потом. Да. Всё. Так Ну, что да, мне нравится, ожидания, реальность в итоге, говорю, реальность перебила ожидания. И все очень нравится. Ну, этот вопрос мы в конце еще, когда вот затопим, там, я думаю, будет финальный уже результат, там, какие ощущения. Но я сейчас прервусь, уже не связанные с сюжетом нашей съемки. Ну, у меня руководитель, и, собственно, я лично, ну, за вашим творчеством ранним очень следили, и вот хотел бы, на самом деле, это уже... Ранним до дачи, до заборов? До всего. Ну, заборное творчество — это вообще высший пилотаж. Костюм потрясающий, но я хотел, собственно, что сказать, ну, хотел отблагодарить от чистого сердца, вот, то есть здесь никакого ожидания посыла нет, просто и руководитель мой хотел лично сказать большое спасибо, вот, мы выросли на вашем творчестве, и, точнее, мы росли с вашим творчеством одновременно. Со мной на творчество. Да, но это дарило сколько смеха, это сколько эмоций, то есть эмоции — это самое дорогое в нашей жизни, поэтому вот сегодня мы готовили на вашем мангале, а сейчас мы бы хотели подарить вам новый мангал, да. Что вы говорите? Сейчас, Это очень приятно. правда,
он запакованный. Огромный еще такой. Вы можете уже... Знал. В прошлый раз, когда мы начали устанавливать и недоустановили, ты увидел, в каком состоянии мы катим. И, наверное, ты что-то там науськал кого-то. Ну, можем Слушай, пока это что здорово. положить. Его соберем, наверное, чуть попозже. А если пока... его ну, собрать надо, наверное, но надо вот это в безопасное место, чтобы с ним то же самое не приключилось. Знаешь, пусть он на улице стоит, Да? он должен ржаветь, весь почернеть, но работать. Тогда давай собирать, Давай. кто-то отодвигать за дом и... Вот выглядеть он будет вот так. О, это роскошно. Да, я надеюсь, тебе понравится. Вот, это вот от чистого сердца вот, благодарность Спасибо. за ваше творчество. Очень приятно, спасибо огромное, спасибо. И руководитель, всем спасибо. Это очень приятно. Что, понесли тогда? Давай. Так, сейчас, погоди. На наше место. Итак, друзья, мы находимся на почти что финальной стадии установки. Ребята сейчас делают кровельную проходку, точнее уже на крыше ставят мастер-флеш и занимаются герметизацией. Вот. А мы между делом давайте приступим к нашему обзору. В принципе, я хотел бы рассказать, что это за интересный и сложный проект. Здесь у нас представлена коллаборация двух производителей, которые раньше были несовместимы и не производились, ну, и не изготавливались вместе. Итак, у нас перед вами, как вы уже заметили, изразцовая облицовка от компании Kimmer Pech. У нас прованс двухъярусный однотонный белый с каминной топкой от компании Vesuvii. Каминная топка называется Aston 600. 600 это размер габарита по ширине. Собственно говоря, вот такая интересная, красивая композиция у нас вышла. У нас здесь две межэтажные проходки. Проходки, как обычно, у нас изготовлены из силиката кальция, который наполнены ватой. И сверху, снизу еще минеритом, прижатой и закрытой декоративной пластиной. Чтобы у нас щели между трубой и пластиной не было, все это закрывается фартуком, или его еще называют юбкой. Дымоходная система здесь использована от компании Vesuvii технологии Keralux. Keralux это одна из последних вообще новинок данного производителя. В чем же особенность вообще Keralux? Дело в том, что наполнитель используется не обычная базальтовая вата, а материал на каолиновой основе. Он отличается прежде всего хорошими, даже, я бы сказал, первоклассными изоляционными свойствами, и за счет этого наша сэндвич-труба будет лучше держать температуру внутри и меньше пропускать наружу. То есть перепад температур будет практически, должен быть малый, за счет чего у нас конденсат в дымоходе будет образовываться гораздо реже, чем в других дымоходных системах. Тяга будет лучше, и КПД горения тоже должно быть лучше. Толщина внутренних стенок у нас 1 мм. Марка стали 430 IC, но в принципе это марка стали, которая используется для всех твердотопливных отопительных устройств. А поскольку у нас здесь каминная топка, то топиться здесь в качестве дров будем использовать дрова, скорее всего это будет береза. Береза сухая, влажностью до 20%. Напомню, чтобы получить березу влажностью до 20%, нам достаточно наколоть, повалить деревья, не знаю. Купили вы березу, либо сами накололи, достаточно 2 года просто похоронить под навесом, она за 2 года просыхает и приобретает влажность до 20%. Несмотря на то, что это открытая местность, это влажность воздуха и так далее. Вот. Даже если вы, к примеру, часто еще задают вопросы, если я занесу домой, высохнет ли береза? К сожалению, нет. Дрова так быстро не сохнут. Это почему, как раз говорят, 2 года она должна пролежать? Это результат того, что влажность в древесине очень долго выводится. За счет этого мы говорим, что нам нужно 2 года. Это запасом сказано. Даже может быть, вы через год уже сможете эту березу использовать. А между тем, для растопки, если у вас береза еще сырая, лучше используйте покупные дрова.
на некоторое время. По крайней мере, растопили. Вот именно для того, чтобы растопить камин, вам нужны именно сухие дрова, потому что с влажной древесиной вы замучитесь растапливать, куча будет дыма, и все это будет гаснуть. Давайте приступать к каминной топке. Раз уж я сказал, каминная топка Aston 600 – это классическая стальная каминная топка, футировка которой вермикулит. Про него чуть попозже мы поговорим. Значит, каминная топка колосникового типа горения, значит, подача воздуха и основное горение у нас будет осуществляться через колосник. Колосник у нас чугунный, вот такой качественный чугунный колосник, через который будет проходить весь кислород для горения и для работы камина. Под колосником мы можем заметить зольный ящик. Кстати, достаточно хорошей глубины. Почему достаточно хорошей? Я много производителей уже и каминных топок, и печей каминов видел, и у большинства производителей вот этот зольный ящик, наверное, половину или даже треть этой глубины составляет. Вот. За счет этой глубины вы можете, я не знаю, ну хотя бы неделю пользоваться камином или, может быть, чуть меньше. При этом один раз или там 2 раза вынести, то есть вытащить зольный ящик и извлечь золу. При всем при этом, посмотрите, здесь у нас два щелевидных отверстия. Именно через эти щели будет поступать кислород сначала в зольник, а потом через зольник проходить через колосник и подаваться для горения. Итак, давайте двигаться дальше. Значит, я уже сказал, что каминная топка футирована вермикулитом. Значит, в чем особенность вообще вермикулита? Для понимания, вермикулит – это первоклассный изолятор. В отличие от других футировок, таких как керамических материалов, шамота, кирпича и подобных материалов, он отражает все тепло обратно в топочную камеру. Остальные материалы, они вбирают в себя температуру и со временем отдают, то есть выступают в роли теплоаккумулятора. Вермикулит же, в свою очередь, он весь этот жар отдает обратно в топочную камеру, в результате чего у нас КПД горения отопительных устройств с вермикулитом гораздо выше, чем у отопительных устройств, у которых футировка, впитывающая тепло в себя. Но единственный минус вермикулита заключается в том, что он очень хрупкий и он легко, можно сказать, что его можно легко сцарапать, разломать, покрошить. Поэтому к нему нужно бережно относиться, но взамен вы получите очень высокое КПД, красивое горение, а в результате того, что у нас здесь будет сконцентрирован высокий жар, ваше стекло от камина закоптится на 90% реже, чем у остальных отопительных устройств. Итак, в принципе, из функциональных особенностей почти обо всем поговорили. Еще есть вторичный дожик, он находится на задней стенке, я сейчас выведу вам на экран. Это отверстие, через которое будет подаваться дополнительная порция кислорода для дожига несгоревших газов, которые находятся в верхних слоях нашей топочной камеры. За счет этого у нас повышается КПД, уменьшается выброс в атмосферу вредных веществ, то есть угарного газа, СО. Ну и в целом картинка горения становится более интересной. Что ж, по опциям, наверное, все. Давайте по техническим характеристикам пройдемся. Значит, каминная топка Aston 600 имеет вес 115 кг, диаметр патрубка 150 мм. Из регулировок имеется 2 регулировки в нижней части двери. Одна регулировка отвечает за подачу воздуха на горение через колосник, она же будет основной. И вторая регулировка отвечает за подачу воздуха на вторичный дожик и на опцию чистое стекло. Это основные регулировки, которыми нам предстоит пользоваться. И еще есть встроенный шибер. О предназначении шибера, в принципе, я думаю, знают все, но я повторю. Шибер нам необходим для того, чтобы, когда мы не пользуемся камином, привести в закрытое положение, чтобы холодный воздух не поступал в помещение, либо наоборот, теплый воздух не уходил на улицу. В некоторых отопительных устройствах и некоторые, скажем так, печные мастера рекомендуют использовать шибер как в качестве дополнительной регулировки. Если основных регулировок нам не хватает для манипуляции огнем или для замедления горения, то прибегают к шиберу. Но я надеюсь, в сегодняшнем обзоре мы к этому шиберу не прибегнем, потому что я более чем уверен, что данных 2 регулировок нам хватит за глаза, чтобы камином манипулировать от затухания до интенсивного горения. Ну, друзья, томить не будем. Давайте дождемся, сейчас ребята закончат на крыше и сразу же приступим к розжигу.
Друзья, в процессе установки у нас на объекте возникли небольшие трудности. В связи с этим монтаж растянулся на несколько дней. Поэтому финальные, как говорится, концовку я уже записываю непосредственно возле нашего магазина, но хочу вам заявить, что монтаж мы завершили, просто меня не было уже на завершающем этапе. Камин введен в эксплуатацию и работает прекрасно. Он, кстати, отлично вписался в очень, можно сказать, что стесненной обстановке. Он нашел свое место и красиво любуется в этом пространстве под лестницей. Что ж, на этом наш обзор, друзья, подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их, пожалуйста, в комментарии, мы обязательно на них ответим. А также не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал, чтобы не пропустить следующие наши выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Каминдом Масис. Каминдом. Здесь говорят правду о каминах.